Йоу-йоу, всем привет! Вы на канале Дневник Матроса, и я, Матрос Хмелевский, вот в такой прикольной озвучке сегодня видео вам решил показать. Короче, вот я пошел заниматься всякими своими делами. Вот я сделал пропуск в рыбный порт. Для начала, конечно же, он мне нужен, чтобы проходить туда на свой пароходик. Вот, после чего мы пошли уже на свои корабли. То есть вот тут проходим мимо, всякие разные, видите, прикольные пароходики, большие, маленькие, в основном маленькие. И вот мой малыш чудесный вообще, вот иду я на него. Здесь, короче, вот я решил вам показать свою каютку. Вот, конечно же, малышка-каютка, малышка-корабль, то есть все маленькое, все такое прикольное. Моя вот, кстати, вот там внизу открывается. Вот здесь сверху я не знаю чья. И тут тоже я пока еще не знаю чья.